Рекви Московского ополчения 41 года. Под листопада перешепот палевый, под осень волшебный торжества. Уходит на войну Москва Цветаевой, уходит Пастернакова Москва. И Репины идут, и гилеровские, торжественный и неумелый строй. И затихают улицы московские, наполнив ожиданием воздух свой. Уходят эстради и опоясаны веселые, смешные чудаки. И затихают тополи и ясени, и двери, и трамвайные звонки. Уходят неуемные и скромные все, получившие звание солдат. Ведь сказано: вставай, страна огромная, Садовая, Пречистенка, Арбат. Идут волоколамками, таганками бемоль скрыты римские права. И будут их давить под Вязьмой танками, и в контратаках шмайсерами рвать. И мерзлая земля, взрывов мятая, примет творческие их пути. Идут, но все же в мае 45-го Берлину в ополчение пойти.